пятница. Грустная пятница. Слишком грустная. Я упала с кошкой. Кошка меня начинала кусать. Мне было больно. Я пошла танцевать. Далеко пошла. Вышла. Танцевала. Долго танцевала. Но моей кошке не понравилось, как я танцую. Я пошла. Укусила кошку. Потащила ее за хвост. Дошла. И мне стало скучно. Я лежала. Долго лежала. Я сидела. Долго сидела. Встала. Решила постоять. Но кошке это не понравилось. Решила полежать. И вдруг, пока я долго лежала, тут произошло большая трагедия. Кошка залезла на меня. Ну ладно, ничего. Но тут я услышала... Интересно, кто это? Я слишком испугалась. Очень испугалась. И тут произошло очень страшное. Это было страшно. Я встала, решила спрятаться. Пыталась спрятаться в одеяло, но не получилось. Решила убежать, но это тоже не удавалось, потому что я хотела прыгать, много прыгать, прыгать и прыгать. Я пошла. Я дошла, я села и опять услышала. А вдруг это бабушка? Что она здесь забыла? Она работает. Я решила опять полежать. Опять услышала. Решила спрятаться под кровать. Но туда я не смогу спрятаться. Решила посмотреть в окно. Но ничего там я не увидела. Решила еще посмотреть в окно. И еще. Ну и в телевизор посмотрела тоже. Посмотрела на кошку, но она убежала. Решила спрятаться под кровать. Поняла, что туда я не влезу. Короче говоря, стук в дверь.